Кто там? Кто там? Кто? Кошка. Кошка там, да? Ты не успел ее поймать, и тебя это бесит. Немного слов о собачьей жизни. Ромео Ганешевич. А чего ты так задышал-то? Капец ты дышишь, конечно. Успокойся, пошли давай домой. Пошли домой. Пойдем лапки мыть, домой спать. Ну, да ладно, не поймали никого сегодня, не, без добычи домой, скажи, идем. Без добычи домой идет. Ну, пошли.